количество материалов. Кирпичи, общее количество 760 штук. Пошаговая инструкция, порядовка, видеоинструкция, 3D-модель. Так что, если вы хотите собрать камин или мангал, этот проект как раз для вас. Дорогие друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. С вами Олег Михайлович. Я разработчик ракетной тяги в открытых топочных системах, мангалах и каминах под названием «Двойной зуб». Друзья, свою технологию я оформил в виде 3D проекта и запатентовал. На сегодняшний день «Двойной зуб» официально признан полезной моделью камина. Я как раз к Новому году закончил проект очередного своего камина. Камин 100 сантиметров шириной портала. Друзья, данный проект рассчитан именно на самостоятельную сборку для новичка. И давайте покажу вам, из чего он состоит, как он выглядит, ну и где его и как можно приобрести. Ну, начнем давайте по порядку, да. Фундамент расписано в порядовке, как правильно рассчитать фундамент. То есть здесь есть все расчеты, вся арматура, все посчитано. Дальше идет раскладка дровника. Имеются приточные каналы. Можно футировать их трубами, придумать трубы какие-нибудь, или из железа, или же просто оставить кирпичные каналы. Можно трубы от канализации использовать. Там температуры никакой нету, они не расплавятся. Вся пошаговая инструкция прописана, еще раз говорю, в порядовке. Друзья, камин оформлен карнизом. Видите, здесь кирпичи на ребро. Здесь все рассчитано в порядовке. Если вам не нравится, допустим, внешний вид данного камина, то вы можете изменить его самостоятельно. Но все равно вам надо будет перед тем, как собирать его на раствор, раскладывать все кирпичи на сухую. Еще сразу хочу забежать немножко вперед и сказать, что этот проект уникален. Он идет с бонусом, с моей видеоинструкцией, этапами сборки. Что куда ложить, какой раствор использовать, какие этапы сборки. В общем, все я рассказываю именно для новичков, чтобы вы, как человек, который не имеет опыта кирпичной кладки, смог собрать такую сложную конструкцию. Я об этом постарался. Именно это первый проект, который идет с видеоинструкцией в комплекте. Значит, дно здесь елочка, не пугайтесь. Его не так сложно и сделать. Буквально 8 кирпичей вам отрезать, именно уголки. И потом эти же уголки идут в других местах. Такое дно, оно дает преимущество, во-первых, визуально. И во-вторых, что немаловажно, идет не линейное расширение, то есть вправо-влево, а идет радиально по кругу. Вот здесь вы видите подвес от гипсокартона, базальт установлен. Так что все здесь настоящее, друзья. Еще раз показываю. Имеется второй зуб, то есть конструкция с двойным зубом. Здесь все расчеты также предоставлены в этом проекте. Есть возможность использовать, значит, камин как мангал. Наверху вы видите устройство, да, уголки, для того, чтобы можно было разместить сюда штангу и подвешивать любые продукты, которые хотите приготовить. И для того, чтобы было удобно смотреть степень прожарки мяса, я установил в этот камин лампочку. Лампочку можно установить с двух сторон. Ну, в принципе, хватает и с одной стороны. Значит, камин снабжен задвижкой. Расчет идет высоты дымохода. В этом камине произвольно высота трубы обозначена. Все кирпичи посчитаны по факту данного проекта. Значит, я каждый слой, каждый ряд просчитывал кирпичи, все прибавлял, и получилось общее количество кирпичей. Значит, смотрите, труба, расчет высоты трубы от высоты конька или от зоны ветрового подпора. Значит, если у вас двухэтажный дом, вы до перекрытия потолочного поднимаете трубу, потом в плите в потолочной
ну, допустим, у вас там монолит или плита, ну, в бетоне, пробиваете дырку 27 на 27 сантиметров, не 50 на 50, а именно с самого канала. И дальше на втором этаже уже у вас труба пойдет с опорой на плиту перекрытия. Таким образом, нагрузка с камина снимется. Значит, по поводу количества материалов. Кирпичи, общее количество 760 штук, но они состоят из двух цветовых оттенков. Темный кирпич и светлый на обрамление. 640 темных и 120 светлых. Здесь идет расчет вместе с высотой трубы, которая имеется в проекте. Также потребуется забутовочный кирпич в количестве 160 штук. Он нужен для того, чтобы заполнять. Ну, здесь вот видно будет вот пирамида из забутовочных кирпичей выложена. Здесь, где карниз, ну, в общем, в пустоты все заполняются этим простым кирпичом. И посчитаны шамотные кирпичи в количестве 280 штук ШБ5, друзья. Если вы найдете ШБ8 кирпичей, то, значит, соответственно, надо купить их будет там 250 примерно штук. Ну, тогда уже по порядовке вам придется делать небольшую раскладку и, возможно, какие-то кирпичи придется срезать, подгонять. Но, возможно, купить и ШБ8. То есть они одинаковые, единственная длина у них разная. Ну, при раскладке будете, я же говорю, разложили первый ряд, подрезали, что там надо подрезать, и все, будете отталкиваться от расчетов по облицовке. Уголки здесь нужны будут для перекрытия первого ряда. Все тоже посчитано, сколько метров, каких уголков. Потом подвесы от гипсокартона. Это для того, чтобы перевязку делать, ну, давайте 12 ряд, вот они вот так вот у меня выглядят, для того, чтобы перевязку делать облицовки и обрамления, потому что здесь кирпичной перевязки нету, а вот такая перевязка, ну, вот даже на любом ряду, друзья, эти подвесы есть, вот, они на каждом ряду лежат. Я все здесь учел, лишнего ничего нету, даже включатель он и то есть. Давайте посмотрим. Это у нас 16 ряд. 15, 16. Вот видно, как лампочка с проводами. Там все на своих местах. Уголочек для второй высоты. Здесь внизу сразу тоже все установлено для того, чтобы можно было жарить шашлыки в двух уровнях. Первый уровень и второй уровень. Так, ну, ушел я от темы. Давайте вернемся к количеству материалов. Что у нас дальше здесь? Базальт или керабланкет? Друзья, на выбор. Не нашли базальт, нашли керамическое одеяло, керабланкет, покупаем его. Если нету его, то покупаем базальт. Для камина это не так прям принципиально. Там, куда его устанавливать, все в проекте прописано. На карниз надо будет отделить значит, переднюю стенку дымосборника, дно, в общем, там все это прописано. Смотрите, можете купить меньше, допустим, чтобы лишнего не осталось. Ну, я же говорю, здесь все примерно. Там у меня, если оставался кусок этого керабланкета или базальта, он уходил либо на другой объект, либо я находил ему свое преимущество, применение. Значит, шамотный смесь мертель я использую, терракот. На количество кирпичей 280 штук потребуется вам 3-4 мешка смеси. Если будет помол крупный, можете просеять через сито, которое сеют муку, через которое сеют муку. Будет тогда вообще все идеально. В общем, берите 3-4 мешка, берите. Если не хватит, тогда еще докупите. Бывает такое, что уходит гораздо больше, чем посчитано и указано на мешках. Бывает, но не всегда. Поэтому с запасом 10 мешков не надо брать. Лучше купить его столько, сколько потребуется. Кладочная смесь – это цементно-песчаный раствор. В мешках бывает. В общем, здесь все вместе, я посчитал, примерно 30 мешков. То есть, если готовый раствор покупать.
идет расход примерно 800 грамм на один кирпич. Здесь задвижка, ну и дополнительные, которые материалы вам потребуются в процессе сборки этого камина, вы уже купите самостоятельно. То есть там прутки, какие-нибудь, может, шампуры или саморезы. Это вы уже все купите сами. Видеоинструкция будет очень-очень полезна. В первую очередь ее смотрите, и когда собираете, тоже ее посматривайте. Пошаговая инструкция, порядовка, видеоинструкция, 3D-модель. Друзья, еще дополнительно, если у вас дымоход сделан в стене, или вам надо пройти этим дымоходом на улицу, то также есть здесь дополнительно инструкция, как это все сделать. Ну и также я еще снял эту инструкцию на видео, она имеется на моем канале Пламя во всех соцсетях. Все, вот такая вот презентация камина, друзья. Так что, если вы хотите собрать камин или мангал, этот проект как раз для вас. Все, друзья, спасибо большое за то, что смотрите мой канал, за то, что подписаны на мой канал, за то, что пишете свои комментарии. И до новых встреч на моем канале Пламя в моих новых видеороликах. Всем пока!